повсюду, то исчезает, а в акула все-таки славный парень. Не принц, конечно, но влюбился как принцесса. Во всем почти свете, и по ту сторону диканьки, и по эту сторону диканьки. Только и речей, что про меня. Пороки гуртом провозгласили, что лучшей девки не было еще никогда и не будет никогда на селе. Я знаю и слышала все, что про меня говорят. Если бы я ходила не в платье и в запаске, а в каком-то нибудь капоре, то пороки разогнали бы всех своих девок. Что людям вздумалось расслаблять? Будто я хороша. Лгут люди, я совсем не хороша. Разве черные брови и очи мои так хороши, что им равных им нет и на свете? Что тут хорошего в этом вздернутом кверху носе? И в щеках, и в губах. Будто хороши мои черные косы. Ух, их можно испугаться вечером. Они как длинные змеи обвелись вокруг моей головы. Я вижу теперь, что совсем нехорошо. Нет, хороша я. Ах, как хороша. Чудо, какую радость я принесу тому, чьей женой стану. Как будет любоваться мной мой обранец. Он зацелует меня насмерть. Да, парубки, вам не читая. Вы поглядите на меня, как я плавно выступаю. У меня сорочка шита красным шелком. А какие ленты на голове, вам века не увидать. Богаче Галуна. Все это накупил мне мой отец для того, чтобы на мне женился самый лучший молодец на свете.